Мы в вашей присутствии смотрим, то есть работник, э, товарищ приедет и в его присутствии мы... Нет, ребята, подождите, давайте начнем с этого, уважаемые. Вы сорвали табличку адвокат на входе. Было такое? Нет, было такое? Вот вы лично сорвали табличку, я ангерс, я было? А вы есть очевидец? Нет. Вы мне, пожалуйста, не запрещайте. У меня есть закон об адвокатуре. Вот отмените закон об адвокатуре, а тогда запрещать. Я действую по закону, а вы действуете по беспределу, товарищ мой. Внимательно прочитайте закон об адвокатуре. Когда производится выемка, описывается каждый документ. Основания юридические должны быть. Вы основания юридические не предъявили. У вас на юрлица есть, послушайте, а на адвокатский офис нету. Так пожалуйста, принесите послушайте документы послушайте, на адвокатский офис область. Э, у вас их нет. Чтобы всего. Опыта. У нас не было Есть вот клопотание? Заявляю Мы заявляем клопотание такое вам. Я заявляю клопотание. Пожалуйста.

Следовательно, правильно запретить или разрешить какую-нибудь Казнить нельзя помело.